современном мире становится все сложнее доверять людям, с которыми сталкиваемся на улице или на работе, а также с потенциальными партнерами по денежным сделкам. Немногим людям дана чуткая интуиция, которая может вовремя подсказать правильное направление. Но Анастасия относится к их числу. Подруги за это прозвали ее чемпионом по выявлению фальши. При знакомстве могу определить человека, какой он по характеру, что за человек, с кем он вообще общается даже. Также по глазам, по его повадкам. И все-таки интуиция моя меня никогда не подводит. У меня подруга решила покупать машину, позвала посмотреть ее. Вот, мы приехали, естественно, мы без денег приехали, мы девочки, да. Приехали посмотреть, и машина хорошая была, действительно хорошая, все. Но мужчина этот был, по мне, так он был какой-то скользкий даже, может быть. Глаза у него хитрые были, знаете, такие. Мне не внушил он доверия. Подружка у меня, естественно, все, машина хорошая, классная, будем брать. Я говорю, давайте мы подумаем еще, мы с ней уехали. И я ей говорю, слушай, ты подумай все-таки, давай еще посмотрим варианты. Я ее отговорила. И через пару дней мы увидели объявление, машина была в угоне. Люди, обладающие знаниями в области пальмистрии, могут легко понять, что из себя представляет малознакомый им человек. Достаточно обратить внимание на форму пальцев, ногтей или структуру кожи рук. В случае с мужчинами – по манере рукопожатия. Например, если рука в приветствии твердая и не гибкая, это означает, что человек не идет на компромиссы. Если довольно-таки мягкая, но упругая, это говорит об энергичности индивида. А чрезмерная мягкость руки будет свидетельствовать о ленивости. Если у человека пальчики плотно сомкнуты, да, прижаты друг к другу, это будет говорить о том, что такой человек закрыт, он, в принципе, нелюдим и не очень охотно впускает людей в свое личное пространство. Да, например, нормальное расстояние между пальчиками, это будет говорить о том, что человек достаточно открыт, легко впускает людей в свое пространство и готов к общению. Если же пальчики широко расставлены на большом расстоянии, это будет, в простонародье называют таких людей рубаха-парень. Люди с округлыми пальчиками – это люди очень коммуникабельные. Люди с квадратными пальчиками – это люди практики, рационалисты. Следующая форма – лопаткообразная. Из таких людей выходят очень хорошие бизнесмены, спортсмены и все, кто стремится к популярности. Следующая форма – это коническая, она более вытянутая по сравнению с другими. Это люди-идеалисты, люди, которые во всем стремятся, да, к идеалу и в то же время немножко не понимают, что в принципе идеальных людей не существует и очень часто разочаровываются. Длина наших пальчиков вообще несет тоже большую информацию. Например, люди с короткими пальчиками – это люди, которые очень быстро принимают решения и быстро действуют. Люди же с длинными пальчиками – это люди очень творческие и люди, которые любят постигать суть. По расстоянию большого пальчика от ладони тоже можно определить. Для женщин будет очень интересно, как определить, будет мужчина щедрый или скупой. Вот если у мужчины пальчик будет прижиматься все-таки к ладони, ближе к ладони, это будет говорить о закрытости и о скупости мужчины. Если же пальчик широко расставлен, бывают люди, да, с такими пальчиками, практически образуя угол 90 градусов, это будет говорить о том, что мужчина очень щедрый и, я бы сказала, даже может с легкостью тратить большое количество денег. Астрология с течением времени набирает все больше оборотов. Так, например, почти каждую женщину интересует уже на первом свидании, к какому зодиакальному знаку относится ее избранник. И если одно из 12 положений звезд определить не так уж просто, то стихию человека можно вычислить даже по его внешним данным. Люди стихии огня более поджарые, очень темпераментные, активные. Люди стихии воздуха более астеничные, высокие, длинноногие. Для них более свойственно общение. Они постоянно находятся в контактах. Люди стихии земли, они более коренастые, сбитая плотная фигура, ножки коротенькие у них, как правило, более спокойные, уравновешенные, их трудно вывести из себя. А людям стихии воды более такие флегматичные, и они склонны к полноте, имеют пышные формы. Также считается, что принадлежащие стихии огня являются истинными холериками.
воздуха – сангвиниками, водные знаки более флегматичны, а представители Земли – типичные меланхолики. Это не все способы, изучая которые можно подарить себе защиту от плохих людей. Стоит просто чаще оглядываться по сторонам и обращать внимание на знаки, которые преподносит нам судьба.